Добрый день, коллеги. Хочу показать вам уже в принципе собранные практически целиком изделия, которые мы делаем в интересах нашего заказчика. Это российская стойка производителя Ульяновски. Это подогреваемый стол колокольного возраста, киловаттные щели, оптическая голова, для продажи головки. Вот в целом уже собрали, можем начинать приступать к проведению мировских работ для подтверждения требований, выполнения требований технического ожидания.